Ну, гривна. А какие сбережения могут быть при нашей зарплате? Ну, как могут быть, что-то что насобирать, если эта зарплата даже на, просто на расходы не хватает? И в гривнах, и в долларах. Ну, мне кажется, больше все-таки доллар. Ну, как-то у нас гривна не, не помер, как она как-то не держит свою цену. Пусть будет это день, или рубли, или гривны, мне все равно. Мне все равно. Лишь бы деньги наши не трогали. И наши все э, льготы возвратили. Мы с меня высчитывают 250 рублей работаю в садике, играю до сих пор. Да? Я на Сахалине заработала пенсию до 2000. Меня обокрали. Пока в Римне. Они очень-то компетентны в этом вопросе, говорят, еще в золото удобно влаживать. Больше доверяю, конечно, золоту. Ну, на это просто у меня денег нету. Заработал на сегодня, я Молоко продаю. Вообще ни в какой. Нема. Было бы что сберегать в любом. Трудно сказать, понимаете, дело даже не в валюте, а дело, где, где ее хранить. Потому что можно иметь валюту и прогореть. Банки какие теперь? Я не верю ни одному. Нет государственного. Я человек старого поколения, я верила тому, что было государственное. Вот это было, ты знал. Но тоже Опять. Сбережения пропали даже. Ой, Ой, боже мой, нам побольше бы денег мы бы нашли, куда их ехать. У Нас мы уже не знаем. Мы растерялись. Нас мы говорили в гривнях. Сейчас доллар вроде как бы ценится. Поэтому не можем сказать. Что дальше будет, абсолютно не знаю. Не стал бы. А почему? Потому что нестабильная валюта. В японских иенах знаете, пока не доверяю украинской гривне. Надеюсь, только все на лучшее будущее. А в, каких, в какой валюте стали бы? Ну, Или как делаете? всегда. Доллар. Да, в районе. А потому что в валюте, если за щас робошь, то тебе выдают в районе. Все одно. Долларом.